Христианские организации всего мира собрались, чтобы создать международную учебную программу. Цель этой программы – помочь христианам различных национальностей лучше понять основы своей веры и стать настоящими последователями Иисуса Христа. Данный семинар называется «Миссия и мобилизация жатвы». Преподает доктор Хавард Фолтс. Урок 4. We're in the midst of a teaching on missions, mobilizing for the harvest. Мы находимся в процессе изучения материала «Миссия и мобилизация жатвы». We've talked already about 7 important definitions relating to missions. Мы уже говорили с вами о 7 важных определениях относительно миссии. I encourage all of you to review those definitions. They are extremely important. Я попросил бы вас всех повторить все эти определения. Они очень и очень важны. Because words are bridges to function. Потому что слова – это мосты к функциям, к деятельности. We need to know how to define our words properly. Нам необходимо знать, как сделать правильное определение к значениям I слов. hold in my hand a pen. Я держу в своей руке карандаш. If I call it a fork, I'm in trouble because it doesn't work like a И fork. если эту ручку, извините, я держу и назову ее вилкой, я буду в проблеме. If I call a fork a pen, it will not write. Если я назову ее ручкой или же назову ее вилкой, не будет So правильно. words and definitions are bridges to the function of that which we are talking about. Поэтому слова и определения являются мостами к их функциональной So деятельности. please have clear in your mind through personal review of this tape series what our definitions are. Пожалуйста, сделайте ясным в вашем понимании и представлении все определения посредством повторения этой ленты. Then we talked about God being a God of mission. Затем мы говорили о Боге как о Боге миссии. And we saw from the first verse of Genesis to the end of Revelation И мы видели, как с 1 главы Бытия до последней книги Откровения that God is a God of mission. Бог есть Бог He wants миссии. us mobilized as people of mission Он хочет мобилизировать нас как людей миссии, so we can complete the Great Commission and build His kingdom to all the dark regions of the world. чтобы мы могли завершить великое повеление и построить Царствие Божье во всех царствах So He тьмы. has called us to be good stewards and good witnesses. Он назвал нас свидетелями, добрыми свидетелями He has и called us to be сотрудниками, соработниками. disciple-makers. Он назвал нас делателями учеников. He has promised us blessing and power. Он обещал благословение и силу. And then we talked about prophecies that give our whole ministry and our lives direction. И затем мы говорили о пророчествах, которые дали That He направление wants нашей all of the миссии. unreached peoples, all of the ethnic evangelized, Для того, чтобы идти ко всем недостигнутым народам, ко всем этническим группам, которые нуждаются в евангелизации. and if we evangelize, we can even speed the day of the return of King Jesus. Если мы евангелизируем, мы можем даже ускорить кончину века и пришествия Иисуса. Now, isn't that exciting? Разве это не That we can partner восхитительно? with God and help bring back King Jesus in our generation. Мы можем быть партнерами Бога и можем помогать и участвовать в установлении Царства Божьего. We talked about the prophecy of celebration. Мы говорили о пророчестве празднования или праздника. We saw that in the book of Revelation, the last book of the Bible, Мы видели, что в последней книге Библии Откровения God is headed towards a great time of celebration Бог ведет нас к великому дню празднования. where every tribe will be around the throne. Ибо каждое колено будет у трона. Every language group will be gathered there. Каждая языковая группа будет собрана там у трона. Every nation or ethne will be there. Каждый народ, всякий народ и этнические группы соберутся там.
And every people will be there. Всякая нация, всякий народ соберется там. When you and I stand there, Когда мы с вами встанем там, we want to have people there with us that we've influenced through our prayers, giving, and going to be there with us. мы бы хотели, чтобы те люди, на которых мы оказали влияние посредством нашей проповеди, нашей молитвы, чтобы они также были там с нами. I think of a church here in America Я знаю и слышу, что здесь церковь в where Америке, they had a unreached people group laid on their heart. что у них на сердце лежит как бы желание, бремя за недостигнутых людей. It was a group in Asia in a basically closed country to missionary involvement. Там была одна страна в Азии, которая была совершенно закрыта для миссионерской деятельности. This group was 1.5 million Muslims. В этой группе было 1,5 миллиона мусульман. Dr. David Barrett and other researchers at that point in time did not know of a single believer in the midst of this group. И среди этих людей доктор Берт и его последователи в исследовании не знали ни одной группы, ни одного верующего в этой среде. This church had already taken their people on many short-term trips. И церкви уже некоторые посылали туда группы миссионеров на короткий срок в эти страны. Now they were going to reach this unreached people group. Теперь они собираются достигнуть недостигнутых людей и They группы invited людей. people in the church who have been on at least 3 short-term trips already. Они приглашают этих людей в церкви, которые, по крайней мере, 3 раза ездили на короткий срок They invited миссионерской them to go into a деятельности. training program for this new venture. Они приглашают их для тренировки, для подготовки на это новое мероприятие. They trained them for 10 weeks. Они готовят их 10 дней. They went to this Asian land. И они посылают их на эту азиатскую землю, на эту азиатскую They went to a землю. particular city where there was a university. Они приезжают в город, где есть университет. They had Bibles and tracts with them. Они привозят с собой Библии, привозят трактаты. They began handing them out one by one as they were led by the Holy Spirit. И начинает раздавать их индивидуально, каждому в отдельности, по мере ведения через Some Дух university Святой. students came to them and said, "You speak English." Некоторые студенты из университета подходят к ним и спрашивают: вы говорите по-английски? We are learning English. Could we practice with you? Мы тоже изучаем английский язык, можно попрактиковаться с вами? So the missionaries from America began sharing the gospel in English with these Asian students. И миссионеры то начинают делиться или же проповедовать им о Евангелии, об Иисусе во время практики английского The языка. students invited them into their dormitory. Студенты приглашают их к себе в общежитие. They had 10 or 12 students gathered together in what became a small group Bible study. И они собирают 10-12 человек студентов, и это уже начало библейских курсов небольших. Several students came to Christ. Несколько студентов пришли ко Христу. Now, as far as we know, these are the first Christians in that people group. Насколько мы знаем, это были первые христиане в их группе. Over the next week, they started a little house church. Несколько недель спустя они начали небольшую домашнюю церковь. The following week, they started another one. Еще неделю позже они начали другую. When they went back to America, there were 2 small house groups in that city. И когда они вернулись в Америку, уже было установлено 2 небольшие домашние церкви. Several months later, they began receiving letters in America. Несколько месяцев позже они начали получать письма из The letters Америки. read something like this. И эти письма примерно говорили We read следующее. the Bible, and we saw that it had your church name and address stamped on the back page. Прочитав Библию, мы заметили, что на последней обложке стоит штамп с указанием названия и I адреса don't вашей normally церкви. recommend this, but this church did it, and God used it. Я вообще-то не рекомендовал так, но эти люди так сделали, и это послужило на пользу. And these letters said we read the Bible, and at the end of the Bible, it had several verses that we read, and we prayed at the end to receive Christ. И там говорится, что мы прочитали Библию, в конце мы прочитали Библию несколько стихов, и мы помолились и попросили Господа стать нашим Спасителем. We did that. What do we do now? Мы сделали это, что теперь нам делать?
So they decided to go back to this country. Они решили вернуться опять в эту страну. They met these new Christians. Они встретились с этими новыми христианами. Started 2 more house groups. И еще начали 2 домашние церкви или группы. God called the pastor of this church to become a missionary to these people. Бог призвал пастора этой церкви стать миссионером в этой среде, в их среде. He can't live in that country, but he lives nearby and works in and out of that country. Он не может жить в этой стране, но он живет неподалеку, и поэтому может постоянно посещать эту страну. Now here's the vision I want you to get. И вот какое видение я хочу, чтобы Here's a вы church of 400 поняли. members back in America. Вот она церковь, 400 членов в церкви в Америке. They took the gospel to a group of 1.5 million. There have been no church, no believers there. Они привезли Евангелие в население примерно 1,5 миллиона, где не было церкви, не было проповедано Евангелие еще. And now there are a number of new Christians. И теперь есть несколько новых христиан. Just think of that great day, Revelation 5, Revelation 7. Подумайте об этом великом дне, которое записано в Откровении 5, Откровении 7. We'll all be there. Мы все будем там. Every nation, tribe, and tongue will be there. Всякий народ, всякое колено, всякий язык. And there will be people from that people group in Asia И там будут люди из этой группы, из Азии. that will come up to a housewife from America. Они приедут, подойдут к And they'll say, домохозяйке в by Америке. revelation, now I know you were the one that gave the money for the Bible I read and you prayed for me. И скажет им по откровению или через откровение: я знаю, ты дала деньги на Библию, которая была послана мне, я прочитал ее, уверовал и принял Иисуса Because of Христа. you, I'm here worshiping the Lord. И по этой причине из-за тебя я познал Господа и служу Ему. Someone else would come to a bank teller or a bank vice president and say, I know you. Кто-нибудь другой подойдет к работнику банка и скажет: я знаю тебя. You gave the money so one of the people from your church could come and bring all those Bibles and tracts. Because of you, I'm saved. Ты дал деньги кому-то в церкви, и по этой причине они смогли приехать ко мне и привезти мне Библию, и я прочитал эту Библию. You see why I call it a prophecy of celebration? Вот почему я называю это пророчеством праздника или празднования. We are going to celebrate. О, мы будем It will be праздновать. powerful. Это будет But здорово. don't you want people there that you've influenced to come Но to Christ разве through вы your не prayers, your giving, хотели и and не your going? хотите, чтобы те люди, на которых вы повлияли, которых вы приобрели, были вместе с вами там и праздновали вместе вокруг трона? Now that's the way God is going to Revelation 5, Revelation 7. Вот таким образом работает Бог. Откровение 5 и Откровение 7. If you want to go with God, head that direction. Если вы хотите идти с Богом, идите в этом направлении. Now, businessmen here in America make this statement. Один бизнесмен сделал следующее заявление в Америке. Begin everything with the end in view. Все, что начинаешь, начинай, помышляя или думай о конце. They say we don't train salesmen just to make sales presentations. Он говорит: мы не готовим селсменов для того, чтобы сделать только We train представление. salesmen to sell products. Мы готовим селсменов для того, чтобы продавать продукт. Bring that into the church. Приведите его в церковь. We don't have churches just to do church activity. Мы не создаем церкви ради церковного мероприятия. We have churches, and we have you and me that are following Jesus Christ to populate that future throne around God's throne in heaven. У нас есть церквя, у нас есть вы и мы, которые должны заселить этот будущий трон. Here's what we need to do. И вот что нам необходимо сделать. Get a vision of God's end goal. Получите ведение с Божьей целью. Line up your life every day to help reach God's end goal and populate that throne around, that population around His throne. Организуйте вашу жизнь таким образом, чтобы ваша деятельность была направлена на приобретение тех душ, которые будут стоять Do вокруг трона everything in вместе your с life вами. with God's end goal in view. Делайте все, что вы не делаете в своей жизни, имея в виду Божий план и Because if Божью you're a цель. housewife or a bank teller or a bank employee, that's all secondary
to your first calling to be a witness for Jesus Christ. Поэтому, если вы домохозяйка или вы работник банка, это все второстепенное по отношению к главной первостепенной цели Now let's приобретения look at душ для what the world Христа. looks like. Давайте посмотрим, как выглядит мир. In your notes, title this, The State of the World. В ваших записках записано это под названием «Состояние или положение I want to мира». give you, as best as I can, a view of how God looks at the world. Я хочу преподнести вам, насколько я могу и способен, как для Бога выглядит этот мир. All of us know that the world is a crowded place. Все мы знаем, что мир населен многочисленным The народом. current population of the world is over 5.4 billion. И население мира приблизительно 5,5 миллиардов людей. And it's growing by 1 million every 5 days. И он вырастает на 1 миллион каждые 5 дней. There are a lot of people in the world. В мире очень много людей. The United Nations has a council on human rights. В Объединенных Нациях есть совет по правам человека. They've come up with a listing of things that they feel every human being in the world has a right to possess and experience. И Комитет по правам человека сделал определенный список всех тех пунктов относительно прав человека, чтобы каждый человек пользовался Clean этими water, правами. adequate food, house to live in, schooling. Чистая вода, образование, определенная школа, дом, в котором можно было жить. But there's one human right that the United Nations leaves out. Но есть одно право для человека, которое Организация Объединенных Наций And не that is заметила или that every human пропустила. being that ever lives has the right to hear the gospel of Jesus Christ. И это право таково, что каждый человек, каждое существо имеет право слышать Евангелие That Иисуса is the most Христа. basic of all human rights. Это самое основное, фундаментальное право человека. J. Oswald Smith, a missions pastor that has now passed away, but he pioneered a wonderful church in Toronto, Canada. Джейл Смит, пастор одной чудесной церкви в городе Торонто, He asked this question. он задал следующий Is it right вопрос. for anybody to hear the gospel twice until everybody has heard it once? Говорит, справедливо ли это, чтобы человек слышал, некоторая группа людей слышала Евангелие дважды, прежде нежели каждый услышит We однажды? would all agree that everyone has the basic right to hear the gospel of Jesus Christ. Мы согласны с тем, что каждый должен иметь основное право услышать Евангелие в своей жизни. But just follow me as I trace how fast the world population is growing. Пожалуйста, проследите за мной, пока я буду говорить вам, насколько быстро умножается In население мира. 1830, there were only about 2 billion people in the world. В 1830 году было только лишь всего 2 миллиарда населения. In the next century or 100 years, we got the 3rd billion. В следующем столетии мы приобрели третий Then it only took миллиард. 30 more years for the 4th billion. И 30 лет позже уже четвертый Then it just took миллиард. 15 more years to almost come to 5. 15 лет спустя уже почти 5 миллиардов. So the world population is growing exponentially. Поэтому, значит, население умножается в It is восходящей our task to степени. evangelize every one of them. И поэтому наша задача евангелизировать каждого из них. Now, what does the world look like? Как же выглядит мир? Let me break down this total population of the world into 4 different areas. Позвольте мне разбить население мира на 4 различных района или Now, let me сегмента. ask you to listen to me very carefully Я хочу попросить вас, чтобы вы очень внимательно слушали and to меня. write these numbers down И записали so you can remember them. эти цифры, чтобы вы могли их запомнить. I wish I could put into your hand in your own language a sheet with all of these statistics on them. Хорошо бы было, если бы я мог эту статистику подать каждому из вас на вашем родном языке. I can't do that just yet, so please listen to me carefully. Я не могу этого сделать, к сожалению, пока, поэтому слушайте очень внимательно. The first segment of people are the committed Christians. Первый сегмент или группа людей – это посвященные христиане. This is almost 10% of the world's population. Это составляет 10% всего населения. That's about 550 million people. Это 550 миллионов человек.
Then the second group are what we call cultural Christians or other Christians. Вторая группа, мы называем ее христиане, принадлежащие к культуре. Now, America is known as a Christian country, Например, Америка известна под названием как христианская культура but или it's not страна. a Christian country in the committed Christian sense. Но это не христианская страна в смысле посвященного христианина. If I was to ask many Americans, are you a Christian? Если бы я спросил многих американцев, задал им вопрос, вы христианин? They would say, well, yeah, I think so. I'm not a Buddhist. А он бы сказал, да, я думаю, я не буддист. So they never go to church. Они не ходят в церковь, They don't know about the Bible. они не знают ничего о They're Библии, not converted. они не обращены. But because they're an American, they say, well, yeah, I guess I'm a Christian. I'm not a Buddhist. Но только лишь потому, что они в Америке, они говорят, да, я думаю, я христианин, но, по крайней мере, я не буддист. They are cultural Christians. Они так называемые культурные We христиане. have them in many countries of the world like that. У нас такое явление во многих странах мира. There are about 1 billion of these cultural Christians. 1 миллиард приблизительно таких культурных христиан. They need to be evangelized. Их необходимо евангелизировать. We need to win them to Jesus Christ. Нам необходимо приобрести их для Иисуса They Христа. live in countries where we can reach them readily. Они живут в этой же стране, и мы можем легко And through достигнуть our их. witness, we need to evangelize them and bring them into our churches. Нам необходимо евангелизировать их и привести их в наши церкви. Now, these cultural Christians are about 20% of the world's population. Эти так называемые культурные христиане составляют 20% мирового населения. The committed Christians are 10%, cultural Christians 20%. Посвященных христиан 10%, а культурных христиан 20%. We need to turn that around so all of these that are called Christians are truly committed Christians. Мы должны сделать так, чтобы все эти христиане были поистине посвященными христианами. There's a third group of people. Есть еще и третья группа людей. We call them non-Christians within reach of the committed Christians. Мы называем их не христианами, но которые досягаемы посвященными христианами. There are about 1.2 to 1.3 billion of them. Их приблизительно 1,2-1,3 миллиарда. Now, they are not committed Christians, they're not cultural Christians. Они не посвященные и не культурные христиане. They are Hindus, Muslims, Buddhists, and others. Это индусы, мусульмане и другие. But they live in reach of you and me. We can evangelize them easily. They might be our next door neighbors. Но они живут в пределах досягаемости. Это могут быть наши соседи. We don't have to go to another country to reach them. Нам нет необходимости идти в другую страну или ехать There в are другую many страну, of them in чтобы достичь America. их. Многие из них живут в Америке. That our American churches can reach if they would just get a burden for them. Наши американские церкви могут их достичь, если у них в сердце будет желание к этому. Then there's a fourth group. Существует и четвертая группа. We call them the unreached people. Мы называем их недостигнутыми. There are about 2.4 billion of them. Их 2,4 миллиарда людей. They are unreached. There's no viable church in their midst that can evangelize them. Они недосягаемы пока, и там, где они находятся, там нету церквей, которые смогли бы работать над ними. We need to be burdened for them. Необходимо иметь сожаление и желание в нашем церкви And по we need to отношению к ним. understand they need missionaries to penetrate their culture and preach them the gospel of Jesus Christ. И необходимо понять, что нам нужно послать туда миссионеров, которые могли бы потрудиться там и приобрести эти души для Many Иисуса of them, Христа. if not most of them, live in what we call the 1040 window. Многие из них, как мы называем, живут в окне 1040. The 1040 window starts 10 degrees north of the equator. 1040 окно начинается 10 градусов от экватора It goes to 40 degrees north of the equator. и идет на 40 градус And it север от starts west of экватора Africa. и начинается с западней Африки And it goes to the east of Asia. и идет до восточной части Азии. We call it in America the 1040 window. В Америке мы называем это окно 1040.
It's not a neat little rectangle because it has rough edges that goes down here into Indonesia and up into Mongolia and Central Asia. Это не совсем правильный, аккуратный прямоугольник, поскольку у него есть обрывистые края в районе Индонезии, Монголии. Но представьте себе картину в этой части Because here мира are three в своем important facts about the воображении. 1040 window. У вас есть три очень важных факта по отношению к окну 1040. Please write them down. Пожалуйста, запишите их. 97% of the unreached people groups are there in that 1040 window. 97% недосягаемых христиан или людей находятся в этом 1040 окне. So they're in North Africa, the Middle East, they're throughout Central Asia, they're throughout Asia. Они в Западной Африке, они по всей Африке. Number two, Во-вторых, 82% of the world's poorest of the poor live in that window. 82% бедные из бедных находятся в этом окне. Now, when Jesus came preaching, Когда Иисус проповедовал на he земле, went first to the poor. Он сначала пошел к бедным. We need to be concerned about the poor. Нам необходимо проявлять заботу о бедных. 82% of them are in the 1040 window. 82% из них находятся в этом районе этого окна. Here's a third important statistic about the 1040 window. Третья очень важная статистика относительно окна 1040. 84% of those with the lowest quality of life live right there in the 1040 window. 84% из тех, которые живут в наинижайшем стандарте жизни или качества жизни. Now, the United Nations says the lowest quality of life is determined by three things. И согласно Организации Объединенных Наций, низший стандарт жизни определяется по следующим факторам. Number one, Первое. life expectancy. Это продолжительность жизни. How long we're expected to live out our lives. Сколько человек в среднем проживает в жизни лет? Number two, infant Во-вторых, mortality. это смертность среди детей, детская In the more смертность. deprived countries, more infants die during childbirth than in the more developed countries. В менее развитых странах смертность среди детей выше, нежели среди развитых стран. Number three is literacy. Третье – это грамотность населения. When people don't know how to read, they have a hard time advancing. Третье, значит, это грамотность, когда люди не знают или не умеют читать, очень трудно So in the достичь 1040 развития. window, 84% of those with the lowest quality of life in the whole world are living right there. И поэтому 84% людей, которые имеют низшее качество жизни, находятся в этом окне. So if we're truly going to be concerned about reaching the world for Jesus Christ, Поэтому мы поистине должны проявлять заботу о приобретении этой части мира we need для to think Христа. about reaching the unreached of the 1040 window. Мы должны говорить с вами о том, как достигнуть людей, не достигнутых, Now, the проживающих в окне world is a 1040. global village. Мир представляет собой эту глобальную деревню. I want you to visualize with me a village up here on the platform. Это мировая такая деревня или село. Я хочу, чтобы вы представили себе эту деревню вот здесь на платформе. Now, right here, visualize with me a high wall. Представьте себе здесь вот большую высокую стену. My colleague is on the other side of the wall. Мой коллега находится по ту сторону I'm on стены. this side of the wall. Я нахожусь на этой We'll стороне call that стены. the right side. I'm on the left side. Мы назовем ту часть правая сторона, а я на левой стороне. There are three villages on the left side of the wall. Три деревни находятся на левой стороне стены. Here's a village right up here. Can you Вот see здесь, it? Sure, you видите? can see Вот it. здесь. Я уверен, что вы можете видеть. Вот здесь находится эта деревня. We call this the committed Christian village. Мы назовем ее деревню посвященных христиан. Remember, 10% of the world lives in this committed Christian village. Помните, 10% мира находится или проживает в этой You and I деревне. live there. Мы с вами живем там. We love it in our village. Нам нравится жить в этой It деревне. is great to be blessed by God. Здорово очень жить под благословением But you know, Божьим. Но part of the знаете, problem of living in our village частью проблемы является то, что, живя is в that we этой get so деревне, comfortable, мы настолько устраиваемся and удобно. God has a hard time getting us out of our village to tell others about Jesus Christ. И Богу очень трудно вырвать нас из этой деревни, чтобы пойти и рассказать другому об Иисусе Христе. Now, here we are in our village, Вот здесь мы находимся в этой деревне.
Now, here's the village of other Christians, cultural Christians. А вот деревня других христиан, так называемых культурных христиан. Over 1 billion people. Более миллиарда человек. 20% of the world lives in that cultural Christian village. 20% мирового населения живут в этой культурной деревне. God wants us to get out of our village and quit staying there all the time and start witnessing, evangelizing in this village. Бог хочет, чтобы мы оставили свою деревню и пошли евангелизировали эту вот деревню. Now, here's another village. Вот еще одна деревня. We're still on the left side of the wall Мы here. все еще здесь, на левой стороне. Now, this is the village of non-Christians within reach. Это деревня не христиан, но в пределах досягаемости. There are well over 1 billion of them. И их тоже больше миллиарда. They are 30% of the world's Их population. составляет 30% мирового населения. So over here we have 60% of the world living. И поэтому здесь, на этой стране, живут более 60% мирового Our населения. committed Christian village, Наш христианский комитет в этой 10%. деревне, мы, значит, 10% Our cultural посвященные Christian христиане, village, 20%. здесь 20% культурных христиан, and our non-Christian village, but they're within reach. И That's 30%. нехристианская деревня, но в пределах досягаемости 30%. Now here's the wall. Вот она стена. We don't have to cross this high cross-cultural wall to reach all these people. Нам пока нет необходимости пересекать эту стену или перепрыгивать ее, платя за это дорогую If we цену. just be obedient to God, we could win those cultural Christians and we could penetrate those little mini cultures of non-Christians within reach. Если мы будем послушны Богу, мы сможем достигнуть этих христиан, мы можем проникнуть через эту стену, проникнуть в их But what среду. about the other side of the wall? Ну как насчет другой Oops, стороны? sorry. Оп, You see it there? It's извините. right there. You bump up Она прямо against вот it. там, вы прямо опираетесь об нее и отскакиваете от нее. You can see it, can't you? Вы видите ее, не так ли? On the other side of the wall are На 9 more villages. другой стороне стены еще 9 других деревень. Now, let me tell you about these 9 villages on the other side of the wall. Позвольте мне сказать кое-что насчет этих 9 деревень, которые находятся по ту сторону стены. One of those is a Muslim village. Одна из них мусульманская деревня. There are about 1.2 billion Muslims in that village. И там 1,2 миллиарда мусульман в этой деревне. Now, if I try to reach them, Если я попытаюсь I достигнуть их, bump up against this wall. я упрусь и отскочу от этой стены. So, in my church, from my committed Christian village, Поэтому в моей церкви, посвященных христиан, we need to raise up called missionaries нам необходимо подготовить, как мы называем, who'll миссионеров, go over that wall, которые могут перескочить go через эту around стену, the wall. или же обойти эту стену, or through spiritual warfare, they'll pray that wall down. или же через духовную борьбу они будут молиться, чтобы эта стена And разрушилась. we need the committed Christian village to get mad at Satan. И нам необходимо, чтобы христиане в этой посвященной деревне, они могли say- разозлить сатану. And say, Satan, we're mad, we're not going to stand for it anymore. И сказать: сатана, мы сердитые, мы больше не будем с этим мириться. We want all those Muslims evangelized. Мы хотим всех этих мусульман евангелизировать. And Satan, we're coming through that wall. И сатана, Or we're going under it, we're going over it, we're going around, but we're coming. сатана, мы пройдем через эту стену, поверх ее, под ней или через стену, но Now, мы there's придем another туда. big village over there. Там еще одна есть большая деревня. Because there are 915 million non-religious people. 915 миллионов нерелигиозных христиан. They're in all kinds of countries. Различные страны They don't есть. claim any religion. Есть такие, которые вообще не признают никакую They're what религию. we call agnostics. Есть люди, которых мы называем But then there's агностиками. another Hindu village. Но есть еще и другие, которые называются There are индусская 846 религия. million Hindus. Их 846 миллионов индусов. Now, these are all general statistics I'm giving you, Это такая общая статистика, которую я вам даю. but they are fairly close to this particular date of history. Но оно более-менее близко к настоящей дате. Then we see a Buddhist village. Затем мы смотрим, там есть буддийская деревня. 346 million Buddhists live in that village. 346 миллионов буддистов живет в этой деревне. Then over there we have an atheist village. Затем там атеистическая деревня. 211 million atheists live there. 211 миллионов атеистов живет там.
Then we have a tribal village of Animus. They worship spirits. Затем есть специальная там деревня особая, это деревня, которая живет There are еще 100 million племенем. of Они them. поклоняются духам различным, их миллион там. Then we have in India what we call Sikhs or Sikhs. И есть еще также сихи, They have their такая village of over 21 деревня. million. Их там более 21 миллиона. And then Сифов. number 9, we have the Jewish village. И затем 9 у нас еврейская деревня. Over 15 million Jews that are Более shut in the gospel. 15 миллионов евреев, которые не слышали Евангелия. Now, they're all on the other side of the wall. Все они находятся по ту сторону стены. But they're all part of our global village. Но они все составляют часть нашей глобальной What we got мировой to do is get out деревни. of our committed Christian village, Что нам нужно делать, это выйти из нашей деревни посвященных христиан, start praying in spiritual warfare, начать молитву, молиться в духе, в raise up борьбе, missionaries, готовить миссионеров and penetrate all of those villages with the gospel of Jesus Christ. и проникнуть все эти деревни с Евангелием Иисуса Христа. Now, missionary researchers have different definitions for И unreached. исследователи в миссиологии, они создали определенную In this particular book called формулировку. Operation World in English, И вот эта книга, которая называется «Оперирующий мир», and this book is in several languages of the world. эта книга издана на нескольких языках мира. In other languages, it's called Praying for the World and so forth. На других языках она называется «Молитва за мир». This is written by a British brother called Patrick Johnstone. И она написана, значит, английским писателем It's Патриком a Джонстоном. day-by-day prayer guide for the countries and the unreached people. Это молитвенный справочник за страны недостигнутых верующих всего мира. Patrick Johnson and David Barrett agree on his definitions. Патрик Джонсон и Дэвид Берретт согласились в своих определениях. And they divide the world up into 3 ways. И они разделили мир 3 путями. First of all, what they call World A. Первое, что они назвали, во-первых, мир А или А. And this is the world where less than 50% of the peoples have ever heard the gospel of Jesus Christ one time. Это мир, где 50% людей никогда не слышали проповедь об Иисусе Христе. So I'll say that again. Еще раз повторю. World A, less than 50% of the people have heard the gospel one time. Мир А – это где люди, менее 50% слышали об Евангелии хотя бы раз. Или об проповеди об Иисусе Христе. There were 3,915 people groups in World A. 3950 групп проживают в мире А. The second segment is World B. Второй сегмент – это мир Б. World B is where the evangelized non-Christian world is above 50%. Это где неевангелизированный мир на более 50%. So in World B, over half the people have heard the gospel at least one time. Я извиняюсь, мир Б – это там, где более 50% слышали Евангелие хотя бы один раз. But also in World B, fewer than 60% of the population are any kind of Christian at all. Но также в мире Б живут меньше 60% христиан любого рода Now христиан. you must understand this about Johnstone and Barrett. Вы должны понять следующее о Джонстоне и Берретте. In their thinking, anybody that says they're a Christian is a Christian. В их мышлении каждый, кто заявляет о том, что он христианин, считается христианином. So even the cultural Christians are counted here as Christians. Даже культурный христианин считается здесь христианином в данной статистике. Then number 3, there's World C. Теперь под номером 3 мир World С. C is the broadly Christian world. Мир С – это мир Or above неверующих. 60% of that people group's population says they're some type of Christian. которые говорят, что больше 60% заявляют, что они какого-то рода христиане. So these people could be unsaved Protestants, unsaved Catholics, unsaved Orthodox people. But if they call themselves Christian, Barrett and Johnson
count them as Christians. И это люди, которые, например, считаются неспасенными православными, неспасенными католиками или же неспасенными епископалами, но они называют себя So there are христианами. 3,915 of these people groups. They're totally unevangelized in World A. И поэтому 3915 групп неевангелизированных в мире А. Now, I'm sure you can see from those definitions Я уверен, что вы сможете увидеть, исходя из этих определений, that when Barrett and Johnston say someone is unreached, they are very unreached. когда Джонсон и Берретт говорят, что кто-то недосягаемый, они поистину недосягаемы. And then there's John Gilbert with the Foreign Mission Board of the Southern Baptists. Затем Джон Гилберт, он принадлежит к комитету миссионерскому Южных Southern Baptist Баптистов. Foreign Mission Board operates from more of a committed Christian definition. И Южные Баптисты, они делают свое определение, исходя из посвященных христиан. Because David Barrett and Patrick Johnson would say all of Serbia is Christian simply because they're Orthodox. Дэвид Берретт и Патрик Джонсон, они, значит, посчитали их христианами, хотя они и принадлежат к Or ортодоксам, that скажем. all of Latin America is basically Christian because they're Roman Catholic. Или, например, Латинская Америка или Южная Америка, они почти из католиков, но и они считаются But we христианами. would say many of them are cultural Christians, are not committed believers. Но мы бы назвали их культурными христианами, потому что они не посвященные верующие. So the Southern Baptists operate from more of a committed Christian definition. Поэтому южные баптисты, они делают определение, исходя с точки зрения посвященных христиан. So they have a higher number of unreached people groups. Поэтому у них получается выше число недостигнутых христиан. 6,431. 6441. And then there's the view of Dr. Ralph Winter of the U.S. Center of World Mission. Затем, значит, есть еще группа, которая называется Центральная Now группа. remember, I defined a people США. group as being ethnic and linguistic. Помните, я дал определение определенным группам, называемых этническими группами или языковыми. When we look at ethnic linguistic groups, there are nearly 12,000. Когда мы смотрим на этнические группы, лингвистические When we группы, count the их cultural около people groups 12 as тысяч. well, there are probably over 24,000. Когда мы смотрим на культурные группы, их около 24 тысячи. So Dr. Ralph Winter includes cultural people groups in with his definition. Доктор Ральф Уинтер включил 24 тысячи культурных христиан в свою статистику. So he says there are at least 10,000 ethnic, linguistic, and cultural people groups that need a church planting movement in their midst. И поэтому он говорит, что примерно 10 тысяч христиан, которые относятся к этническим группам, нуждаются в движении But насаждения no matter церквей. whose definition you use, Но невзирая, неважно, какое бы определение вы the ни human right of every использовали, person is to be able to hear the gospel of Jesus Christ. право человека закрепляет за каждым услышать Евангелие хотя бы один раз. And there are billions on the other side of the wall. И миллиарды на той стороне стены, по ту сторону стены. We know where they are. We know who they are. We have them on a computer database. Мы знаем, где они, мы знаем, кто они. У нас это находится в базе данных в Never компьютере. before in history have we lived in a moment like this, Никогда еще в истории мы не жили вот в такой момент, как мы живем в данный where we момент. have the possibility to reach every unreached people group with the gospel of Jesus Christ. Когда у нас есть настолько возможность реально достичь каждого человека и приобрести его для Иисуса What Христа. a day of opportunity. Какие дни возможности, And которые you мы and I are живем. alive in this И мы moment, с вами живы в этот момент. where we can trust God that from our committed Christian village, Когда мы можем доверять Богу, что из нашей деревни, посвященных христиан, we can mobilize prayer and people and finance. мы можем мобилизовать молитву, финансы, And we can target every unreached people group in all those villages on the other side of the wall. и мы можем целенаправить наши усилия на каждую недостигнутую группу по ту сторону стены. And we can use radio, television, the printed page, Мы можем использовать радио, телевидение, печать.
We can use music and drama. We can use short-term mission teams. Мы можем использовать музыку, можем использовать драму, мы можем использовать другие средства массовой информации. We can send out teachers. We can start businesses in the midst of those unreached people. Мы можем послать учителей, мы можем открывать бизнесы в их среде, по ту сторону недостигнутых We групп have many людей. ways and means and strategies to evangelize У them. нас есть столько много средств для того, чтобы евангелизировать этих Now is the людей. moment when we can do it. Теперь наступил настоящий We can момент. complete the Great Commission in our generation and Мы lifetime. можем завершить великое повеление в нашем поколении. We can do it if we will. Мы можем сделать это, если пожелаем. But we're going to have to make some major changes in our churches to be able to do that. Но нам необходимо сделать большие изменения в наших церквях, если мы собираемся это сделать. But I want to share some very good news with you. Но я хочу поделиться с вами очень хорошей новостью. Please look on the whiteboard with me. Пожалуйста, посмотрите, послушайте, посмотрите And I на want you to notice here on доску. the whiteboard, Я хочу, чтобы вы заметили здесь на белой, на доске, I have 3 columns. у меня здесь есть 3 колонки. The first column is the year AD 100, or the end of the first century. Первая колонка — это год 1800, начало 19 столетия. The second column is the year 1900. Второе — это год 1900. The third column is 1995. И третья колонка — Now, I 1995 want you to год. write down in your notes Запишите, пожалуйста, в своих конспектах. 3 things out here on the left. 3 вещи, которые здесь записаны с левой стороны. First of all, right up here, people not claiming to be Christians. Сначала Non-Christians. запишите под номер 1 не христиане, люди, которые не признают себя христианами. Second, those claiming to be Christians. Второе, те, которые называют себя христианами. And third, committed Christians. И третье, посвященные христиане. So number 1, people not claiming to be Christians. Номер 1 — это люди, которые не называют себя христианами. Number 2, people claiming to be Christians. Второе, люди, называемые себя христианами. And then committed Christians. И третье, посвященные христиане. Let's look at some statistics for the year 100. Давайте обратим внимание на статистику 100-го года. There were 180 million people not claiming to be Christians in the year 100. В то время, в 100-м году, было 180 миллионов христиан, которые считали себя нехристианами. About 1 million people claimed to be Christians. И 1 миллион считали себя христианами. Now, we would speculate that about half of them were not committed Christians. Половина из них, мы бы сказали, непосвященные христиане. Half of them probably were cultural Christians. Половина из них, скажем, оккультуренные христиане. So there'd be about 500,000 or 500,000 committed Christians. Поэтому приблизительно будет 500 тысяч посвященных христиан. 180 million, 180 миллионов, 1 million, 1 миллион and 500,000. и That полмиллиона. was the year 100 AD. Это в 100-м году до Let's новой look at the эры. year 1900. Давайте посмотрим на год There are about 1 billion people not 1800. claiming to be Christians. У нас сейчас 1 миллиард людей, которые заявляют о том, что они не And there христиане. are 558 million that claim to be Christians. 558 million. И 558 миллионов, которые считают и заявляют, что они христиане. But there are 558. only about 40 million committed Christians. Но 40 миллионов посвященных христиан. Now, please stay with me because we're moving to a very exciting conclusion here. Пожалуйста, давайте будем идти вместе, следить за мыслью, потому что мы подходим к очень важному Notice the year заключению. 1995. Запомните, не помните год 1995. There were a little over 4 billion people not claiming to be Christians. Приблизительно чуть больше 4 миллиардов человек, которые заявляли о том, что они не христиане. About 1.8 billion that claim to be Christians. 1,8 миллиарда, которые заявляли, что они христиане. And around 550 million committed Christians. И 550 миллионов посвященных христиан. So
nearly 4 billion or over 4 billion. Поэтому около 4 миллиардов. Then 1.8 billion. Затем 1,8 миллиарда. Then about 550 million to 600 million in that general range. Приблизительно от 550 до 600 миллионов. Okay, now take this same chart. Теперь давайте возьмем ту же Write самую 3 more things out here таблицу и еще добавим 3 вещи that здесь, all relate to 100, 1900, or 1995. которые также относятся к 100, 1800, 1090, 1995. Actually, it'll be easier. There are just 2 things. Да, и будет немножко еще легче, давайте сделаем только 2 Right вещи. here, non-believers per committed Christian. Здесь скажем неверующих на посвященного христианина. And then churches per unreached people group. И количество церквей на неспасенную группу. Okay, non-Christian per believer. Неверующих на одного посвященного верующего. And churches per unreached people group. И количество церквей на недостигнутые группы людей. Now, in the year 100 AD, there were 361 non-believers for every committed Christian. В году 100 до новой эры 361 неверующий на каждого посвященного верующего. There was 1 congregation for every unreached people group. Каждое приходилось одно собрание на каждую недосягаемую Now, группу. hang on. See what happened by the year 1900. Давайте посмотрим, что произошло в 1800 году. Now we're down to 40 non-believers for every committed Christian. Теперь у нас здесь не 361, а 40 христиан на каждого посвященного верующего. And now we have 10 congregations for every single unreached people group. И теперь у нас приходится 10 церквей на каждую недостигнутую группу людей. Notice 1995. Заметьте, 1995 год. In 1995, there were 8.5 non-believers for every committed Christian. А в 1995 году приходится 8,5 христиан на каждого посвященного And христианина. 600 congregations and churches for every unreached people group. И 600 церквей и собраний на каждую недостигнутую группу. Yes, there's a great need on the other side of the wall. Да, существует большая нужда по ту сторону стены. But we have the resources, the people, and the churches to finish the task. Но у нас есть ресурсы, у нас есть церкви и люди, чтобы завершить успешно эту Go задачу. back and review these figures Поэтому снова посмотрите на эти цифры. and let them speak to your heart. И пускай они проговорят к вашему And let сердцу. this information become burning revelation and passion in your bones. Пусть эта информация будет горящим And say, откровением в сердцах God, help me ваших. to reach the other side of the wall and populate that great throne of worshipers that will be there in Revelation 5 and 7. И скажите: Господи, помоги мне, чтобы я мог привести этих людей и привести их вокруг трона, для того, чтобы откровение 5 и 7 Thank пришли в God, исполнение. this is a finishable task. Слава Богу, что эту задачу можно завершить. Let's do it. Давайте делать это.